Всем доброго времени суток, с вами Ольга Фишер. Сейчас сделаем такой расклад. Что-то дело придумала. Смотрите, стучит, гремит, на пороге стоит, в дом войдет, что принесет. Давайте так посмотрим карты, да? Так, напоминаю, я здесь на своем канале начала снимать ролики некие обучающие такие. Вот, они не очень большие. Вся основная информация будет на моем телеграме. Если вы занимаетесь обучением Таро, либо все-таки хотите что-то новое для себя узнать, пожалуйста, переходите в мой телеграм-канал, подписывайтесь. Там очень много интересного. И плюс мои ролики, естественно, смотрим. Так, там же, кстати, в телеграм-канале я буду выкладывать некие такие небольшие обучающие расклады. Значит, и, естественно, приглашаю вас к себе на личные расклады, потому что это расклады все общие, да. Хотя очень многие люди пишут, как они отзываются и так далее и тому подобное. Очень много, особенно в Ютубе, я получаю отзывов о том, в ваших комментариях, что просто вот 100% проигрываете. Замечательно. Итак, сам расклад. Стучит, да? Что стучит? Ой, кто-то там, вот кто-то там. Ай, кто что стучит? Короче, какое-то новое знакомство. Причем, знаете, это может быть интернет, опять же, знакомство, а может быть знакомство, которое расширит некие ваши собственные границы. В любом случае, есть какой-то человек, молодой человек, моложе вас по возрасту. Опять же, если вы женщина, слушаем так, если вы мужчина, переворачиваем наоборот, да. То есть, есть мужчина, который увидит вас. Вот, понимаете, вы сейчас на самом пике, вот вы просто полны вот этой наполненностью женской энергии, самоценности и так далее и тому подобное. Вы, прекрасно себя чувствуете, да, замечательно. И есть некий молодой человек, которым он очень такой вот, у него, воздыхатель у вас есть в интернете, будем говорить так. И вот этот воздыхатель, он у нас что? Стучится. То есть, возможно, какой-то молодой человек пытается завоевать ваше внимание. И в какой-то степени через общение с этим человеком вы можете расширять свои знания, границы и так далее. То есть, этот человек может давать вам некую такую вот возможность общения с этим человеком, как именно... Потому что карта мира, она очень часто про расширение собственных границ, про некое новое видение. Это не только вот именно мир в прямом смысле слова, то есть интернет тоже вот очень часто, то есть здесь может быть общение даже в интернете с этим молодым человеком, не обязательно, то есть офлайн, может быть и онлайн, но при этом как бы основополагающее мне так видится, что это некое такое общение, которое вас делает более толерантнее, будем говорить так, да? Значит так, следующее, кто у нас гремит? Что у нас там гремит, да? Стучит, гремит. Гремит какое-то событие, связанное с семьей. Какой-то привет из прошлого. Смотрите, здесь возможно взаимодействие с некой... А если, например, смотрите, у вас недавно распался брак, распалась семья, то, возможно, будет какое-то известие, какая-то новость, какой-то шанс, как бы некий такой привет из прошлого, но касательно именно вашей семьи, либо же у кого-то это может даже проиграться работы. То есть у кого-то это проиграть, опять же, общий расклад смотрим, да, у кого-то это может прямую проиграться как возвращение на старую работу, с которой вы ушли, с которой вас уволили, просто там было резко. Вот вы раз и ушли оттуда, да, то есть здесь может быть появиться шанс для того, чтобы вернуться на эту новую прошлую работу. У кого-то это будет шанс где-то восстановить старые отношения, которые просто развалились вот так вот, да. На пороге стоит. Опять же, расклад общий, ребята, здесь вариаций может быть множество, да. На своих вот этих вот таких вот рассказах про карты я об этом часто говорю. Значит, на пороге стоит принятие какого-то решения, мысли. Угу. Опять этот кубковый наш молодой человек. Ну, кто-то здесь конкретно, вот у кого-то здесь вот кто-то из тех, кто смотрит, возможно, если вам это конкретно отвлекается, здесь вы
все-таки в какой-то степени вот этого молодого человека, с которым вы общаетесь, скорее всего, где-то там подсознательно все-таки где-то вот пропускаете через какой-то внутренний фильтр, потому что вы все равно думаете и как-то решаете для себя, надо, не надо, буду, не буду, хочу, не хочу. А вот мужчина этот, как бы молодой человек, он как-то все больше, вот видите, он тут был у нас там стучался, теперь он уже на пороге стоит, то есть он как-то, хотите вы или нет, но он приближается к вам, да? А кто у нас в дом войдет? Опять же, метафорически, вы понимаете? То есть это я ж не в прямом смысле, метафорически. Так, это у нас про что? А в дом у нас войдет то, что вы победите какие-то очень плохие мысли, какие-то действительно внутреннее вот это вот состояние, когда у вас в голове вот просто вот кутерьма мысли, когда вас просто связывало по рукам и ногам, когда вы не могли даже действовать из-за того, что, то есть не было вот этого движения вперед, именно из-за внутреннем какой-то постоянно вот в голове вот этот сумбур, непонятность, тревоги. То есть, да, вы пытались отгонять это все от себя, но оно все равно как-то владело вами. И вот именно в дом входит, то есть у вас, действительно с вами происходит такая перемена, что как бы по власти, по, как говорится, это как ответ на ваши молитвы, желания, загадывания и так далее. То есть вам приходит именно, вы находите именно те мысли, те идеи. То есть вот в этом скопище вроде как черных ворон, там плохих, да, каких-то этих, там найдется именно та идея, которая действительно даст движение, и вы выберетесь. То есть вы выходите на некий уровень нового развития. То есть вы побеждаете вот эти вот... так, ну, давайте скажем попроще. Вы из пессимиста переходите в состояние оптимиста и начинаете видеть вокруг себя не плохое, как было до этого, а именно хорошее. То есть меняется тип мышления, будем говорить так. Ну и что это все принесет, да, в итоге вам, вот изменение вот этого мышления, да, потому что очень интересно, да, что это в итоге даст. И заканчиваем расклад. Что это даст? Движение, материальные какие-то... Так, здесь, короче, это будет касательно конкретно работы. Так что вот для человека, которого, если у вас проиграло, что вы возвращаетесь на старую работу, с которой вы резко потеряли, сейчас у вас появился шанс вернуться, да, и вы, возможно, сомневались, стоит, не стоит, как раз-таки вот именно тут проигрывается именно таким образом, что да, стоит, потому что тут конкретно, медленно, но верно, у вас будут появляться мысли, идеи, движения, и то есть и вы будете нарабатывать опыт, и, соответственно, денежку тоже. Да, то есть постепенно, помаленьку. То есть не то, что вы идете и сразу вам там миллионы, да, а именно вы разворачиваете вот эти события, еще я говорю, колесница вот эта, то есть она здесь говорит о том, что вот если до этого дело стояло на месте, никуда не двигалось, то сейчас оно пойдет медленно, но верно. И исполнение всех ваших задуманных желаний. Ну, я считаю, что расклад просто прекрасный. 3 карты на дне, смотрите. Исполнение желания о жезловой и кубковой королеве. То есть, когда вы полны энергии, эмоций, когда вы влюблены в саму себя, когда вы кайфуете от самой себя, когда у вас есть действительно вот внутреннее наполнение, внутреннее вот это вот все. Ребята, просто замечательно. Берите, принимайте. И переходите на мой телеграм-канал, если интересно, подписывайтесь, поддержите и читайте, просвещайтесь. Всех благ, с вами была Ольга Фишер. Любите и будьте любимы. Помните, пока вы любите самих себя, пока вы цените самих себя, вас будут любить окружающие.